слышит моя беды, не Боже, услышь меня, слышит моя беды, не приди меня. Да трудно пред тобою не найти базы. Я простер тебе душою, помоги мне сам. Боже, услышь меня, слышит моя беды, не пройди меня. Полагаюсь на тебя я, ликишу я твой, истинный мой дух спасая, милостью святой. Боже, услышь меня, слышит молву объяты, не пройди меня. Ты источник утешения, лучше всяких благ. Дух мой, ты как мире тления, я так и небеса. Боже, услышь меня, слышит помощь объяты, не пройди меня. Спасибо. Хочется всех вас поприветствовать на нашем библейском семинаре. Сегодня уже 5-й день. Желаю всем вам послушать внимательно Слово Божие. И для этого есть объявление. В то время, когда идет Слово Божие, пожалуйста, постарайтесь, чтобы в зале не было хождения, чтобы не мешать друг другу. Также большая просьба отключить свои сотовые телефоны или поставить на беззвучный режим. Также есть еще просьба такая: во время, когда находимся в помещении, не снимайте, пожалуйста, маски свои. Вот. Слово скажет нам руководящий пастырь Карабалтинской церкви Ким Даниил. Желаю вам приятно прослушать. Спасибо. 오늘도 함께 해주시고 말씀 앞에 함께 해주셔서 감사합니다. Благодарим Господа Бога нашего и благодарим всех вас за то, что и сегодня пришли перед Словом Божиим. 예, 우리 서로 인사들 같이 해보시겠습니다. Давайте перед началом вместе поприветствуем друг друга. 우리 함께 하신 우리 까라발타 형제 자매님들은 이번 집회를 위해서 오랜 기간 동안 함께 기도해 주셨습니다. Наши братья и сестры Карабалтинской церкви долгое время готовились, долгое время молились для того, чтобы провести этот библейский наш семинар. 뿐만 아니고 또 각자 자기가 은사에 따라서 맡은 일에 귀한 마음으로 이렇게 봉사를 해주고
계셔서 우리가 집회가 잘 진행되고 있어서 감사를 И 드립니다. также хочется поблагодарить наших братьев и сестер, которые также вкладывают свой труд, каждый по своим способностям, также служит Господу, и благодаря вашим трудам, вашим служениям хорошо проходит наш этот семинар. 뿐만 아니고 새롭게 말씀을 듣는 분들 꼭 영원한 생명을 얻기 위해서 지금도 기도하는 마음으로 함께 참여해 주시고 계시니까요. И также я верю в то, что вы с молитвенной душой принимаете участие на этом семинаре для того, чтобы все новенькие получили жизнь вечную. 예, 우리가 같이 인사하는 것이 좋겠다 싶어서 매일 하고 있습니다. Чтобы вы напомнили друг другу об этом, поэтому мы с вами вначале приветствуем друг друга. 예, 늘 있는 시간이지만 이렇게 하나님 말씀을 듣고 함께 할 수 있는 시간은 참 귀한 시간입니다. Кажется нам, что всегда будет нам такое время позволяться, но должны понимать, что мы с вами можем пребывать, как сейчас, до этому тоже может прийти и конец. 우리가 함께 말씀을 배울 때 하나님께서 알아듣도록 깨닫게 도와주시고 계십니다. Господь дает нам возможность с вами больше собираться, пребывать в Господе, за что и мы благодарим Господа Бога нашего, и посреди нас будет действовать Бог, чтобы каждое сказанное слово было нам понятным. 예, 그래서 먼저 말씀 배우기 전에 같이 기도하시겠습니다. И для этого давайте перед началом вместе помолимся. 우리를 사랑하셔서 하나님 말씀 들을 수 있는 기회를 허락해 주시고 인도해 주신 하나님 감사합니다. Любящий наш Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты сегодня привел нас к Слову Твоему. 하나님의 말씀을 들을 때 알아들을 수 있도록 더 도와주시기를 함께 И 기도합니다. также молим Тебя, Господь, чтобы Ты помог всем нам, когда будем слушать Слово сегодняшнее, чтобы мы могли бы понимать и могли бы принять сердцем. 살아계신 하나님 앞에 우리 자신을 살펴보는 귀한 시간 되게 도와주시옵소서. И сделай так, Господь, чтобы этот час стал драгоценным для всех нас, для того, чтобы мы могли бы понять, какие же мы люди пред Тобою. 우리가 어떠한 운명에 살고 있는지도 알 수 있도록 도와주시기 원합니다. И, Господь, помоги, чтобы мы могли бы понять для себя, какой жизнью мы сейчас живем. 무엇보다도 하나님의 공일하심으로 우리 모두가 영원한 생명을 얻을 수 있도록 이번에 함께 도와주시기를 간절히 원합니다. Искренней душой просим Тебя, чтобы Ты, Господь, посодействовал нас, чтобы мы могли бы понять, какая судьба у нас пред Тобою, и могли бы получить жизнь вечную. 하나님의 말씀을 전하기에 부족한 심령들 가운데 함께 도와주시옵소서. И также, Господь, помоги и благослови славы уста проповедующих Твое Слово. 듣는 귀한 심령 또한 하나님께서 붙잡아 주시옵소서. И руководи над всеми душами, которые сегодня настроились для того, чтобы слушать это Слово. 우리를 사랑하시는 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Благодарим Тебя и молимся именем Иисуса Христа. 아멘. 저희들 신약성경 마태복음 9장을 찾아보시겠습니다. Откроем вместе Библию, Новый Завет от Матфея, 9 глава. 마태복음 9장 Новый Завет, Евангелие от Матфея, 9 глава. 10절부터 13절 말씀을 제가 읽어 올리도록 С 하겠습니다. 10 по 13 стихи, если открыли, я прочитаю. От Есть. Матфея, 9 глава, с 10 по 13 стих. 예수께서 마태의 집에 앉아 음식을 잡수실 때에 많은 세리와 죄인들이 와서 예수와 그 제자들과 함께 앉았더니 И когда Иисус возлежал в доме, многие мытари и грешники пришли и возлегли с Ним и учениками Его. 바리새인들이 보고 그 제자들에게 이르되 어찌하여 너희 선생은 세리와 죄인들과 함께 잡수시냐. Увидев то, фарисеи сказали ученикам Его, «Для чего учитель ваш ест и пьет с мытарями и грешниками?» 예수께서 들으시고 이르시되 건강한 자에게는 의원이 쓸데있고 병든 자에게야 쓸데없고 병든 자에게라야 쓸데있느니라. Иисус же, услышав это, сказал им, «Нездоровые имеют нужду во враче, но больные. 너희는 가서 내가 궁유를 원하고 죄사를 원치 아니하노라
하신 뜻이 무엇인지 배우라. 내가 의인을 부르러 온 것이 아니오 죄인을 부르러 왔노라 하시니라. Пойдите, научитесь, что значит милости хочу, а не жертвы, ибо я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию. 예, 저희들은 4일 동안 성경을 통해서 하나님께서 창조주 하나님께서 계시다라는 것을 살펴보았습니다. Предыдущие эти семинары мы с вами также 4 дня нашего семинара мы с вами говорили о том, что Господь Он есть живой Бог. 예, 하나님의 말씀인 성경을 통해서 자세히 살펴보았다고 말씀을 드릴 수 И 있습니다. через Библию, через Слово Божие записанное, мы с вами могли это проверить. 이 성경 하나님의 말씀은 사실로 되어져 있습니다. Библия, Слово Божие, это есть истина. 그래서 하나님의 말씀은 진리다라고 합니다. Поэтому и называем мы с вами Слово Божие истиною. 그래서 요한복음 17장 17절에 От Иоанна 17 глава в 17 стихе говорится: 저희를 진리로 거룩하게 하옵소서. 아버지의 말씀은 진리로소이다. «Освети их истиною Твоею, ибо Слово Отца Моего есть истина». 하나님의 말씀은 진리라고 하는 것입니다. Слово Отца Небесного – это есть истина. 예, 눈에 보이지 않지만 하나님은 살아 역사하고 계십니다. Бога мы с вами не видим нашими глазами, но Он Господь, живой, действующий Бог. 어떻게 할 수 있냐면 Как можем узнать? Через историю человечества. 예, 그 가운데서 하나님께서 심판하시고 복을 주시는 모습들을 통해서 우리가 살펴봤다고 할 수 И 있습니다. можем сказать, что изучая историю человечества, мы могли также убедиться в том, что Господь, который действует, и насколько велик Господь Бог. 사람들이 확실히 알 수 있도록 확실히 믿을 수 있도록 하나님의 말씀으로 알려주신 것입니다. И каждый раз, когда Господь совершал свои суды над всем этим миром, мы с вами можем убедиться, что Господь, который всегда действует и являет себя. 우리가 성경 전체적인 내용들을 살펴보았습니다. На самом деле мы с вами за эти дни могли изучить полностью эту Библию. 예, 그렇지만 듣는 분에 따라서 이해하는 것도 있고 그렇지 않은 부분들도 있을 수 Но, 있지만 конечно, зависит от самого человека, да, в какой мере он мог принять это Слово Божие, где-то, может, принял, где-то еще недопонял. 예, 성경 전체를 자세히 배우기에는 시간이 많이 부족하지요. Но, конечно, для того, чтобы изучить всю эту Библию, времени очень мало. 예, 그래서 혹 모르는 내용들도 있을 수 있을 겁니다. Поэтому у вас могут быть тоже такие содержания, где-то, может, вы для себя не поняли еще. 그렇지만 들은 내용들을 보시면 확실하게 사실이라는 것을 알 수 Но 있잖아요. если мы с вами рассмотрим Слово Божие, записанное, и все те события, которые произошли в истории человечества, мы с вами можем убедиться в том, что Слово Божие есть истина. 예, 그래서 저희들이 몇 가지 내용들을 살펴본 것입니다. Поэтому мы с вами по возможности могли изучить важные моменты, записанные в Библии. 들은 내용 중에서도 또 3, 4일이 지나니까 잊어버린 것도 있을 수 있습니다. Или же у вас могут быть такие содержания, до того, что прошло 3-4 дня, можете забыть то, что прошли. 예, 제가 하루에 찾아서 말씀드리는 성경 구절만 해도 많잖아요. Если даже посчитать все те местописания, которые открываю здесь, и мы с вами читаем, этого тоже немало. 그것을 다 여러분들이 뭐 외우거나 알거나 그러긴 좀 어렵잖아요. Конечно, все то, что мы с вами говорим, или же все местописания, которые я перечисляю, вы не сможете все это наизусть запомнить, да? 예, 잊어버려도 사실은 괜찮아요. Если даже все забудется, ничего страшного. 그러나 분명히 우리가 아는 것은 있죠. Но мы с вами должны будем понимать для себя одно явное. 예, 하나님의 말씀 성경이 말씀하신 그대로 되어진 증언과 성취함을 통해서 사실이구나 하는 그 사실은 알고 있잖아요. Что Слово Божие, записанное в Библии, исполняется, да избывается по Слову, по написанному. Это должны будем для себя запомнить. 예, 그러면 괜찮습니다. Тогда и у вас будет хорошо. 예, 성경에는 거짓이 없다는 것만 확실히 Должны 아시면 будете просто одно для себя запомнить, что в Библии нет  лжи, обмана. 예, 그 하나님께서는 사람이
믿든 안 믿든 간에 하나님은 계세요. Как бы человек ни говорил, не твердил о том, что Бог есть или же Бога нет, но Господь, Он есть живой Бог. 예, 성경을 알면 그것을 알 수 있도록 되어 있습니다. Если человек будет также вникать умом своим, да, будет больше интересоваться Словом, конечно, он поймет это тоже для себя. 예, 시편 138편 말절에 보면은요. 138-й псалом, если посмотрите, 예, 하나님은 어디든지 계신다. там говорится такое содержание, что Господь, Он везде. 내가 하나님을 떠나서 어디로 가며 하나님을 피해서 어디로 가든지 하나님이 계신다 그런 내용들이 있습니다. Куда же я уйду от Господа, да, взойду ли на небо, и там Господь, пойду ли в преисподнюю, и там Господь. 내가 하늘로 올라가도 거기 하나님 계시고 Если я поднимусь на небеса, там тоже Господь. 예, 음부에 내려갈지라도 하나님 Или же 거기 пойду в 계시다. преисподнюю, под землю, тоже там Господь. 예, 이 시편의 기자의 말씀을 통해서 우리가 좀 생각해 볼 수 있는 것은요. И через эти слова, что написал автор этого псалма, что мы с вами можем понять для себя? 언젠가는 모든 사람이 하나님을 꼭 만나야 된다는 것입니다. Когда-то каждый человек, он обязательно должен будет предстать пред Господом. 예, 하나님을 만나야 되는데 Эта встреча обязательно должна состояться. 이제 어떠한 모습으로 만나야 되는지를 좀 Но 생각할 필요가 проблема 있습니다. заключается в том, в каком облике он должен человек предстать пред Господом. 예, 사람은 외모를 봅니다. Человек смотрит на внешность. 예, 그래서 사람을 자기 좋아하는 사람, 싫어하는 사람, 뭐 이렇게 Поэтому он 하잖아요. распределяет, да, вот, человека, делит на разные категории. Этот человек мне нравится, мне по душе, другой этот человек мне не по душе, я не люблю его. 예, 그런데 하나님께서는 사람과 다릅니다. Но Господь, Бог, Он не такой, как человек. 하나님을 보시는 사람은 두 종류가 있다고 할 수 있습니다. Господь видит только две категории, да, два типа людей. 물론 하나님은 외모도 보시지만 중심도 보십니다. Господь, который видит не только внешность человека, но Господь, который видит его сердце, внутренность его. 그렇게 보시는 하나님 앞에 의인이 있고 Поэтому перед Господом, который смотрит таким образом на всех людей, есть первый тип, это есть праведники. 예, 그리고 죄인, 악인이 Второй 있습니다. тип, это есть также грешники. 모든 사람은 이 둘 중에 하나에 속해져 있습니다. Все люди, живущие в этом мире, они да, относятся одному из этих типов, да, первому или же второму. 예, 나는 어떠한 모습으로 하나님 앞에 설 것인가? К какому типу вы 의인으로, 죄인으로. относитесь и как вы должны будете предстать пред Господом? 예, 이 부분은 굉장히 중요한 내용들입니다. Это есть самая важная проблема в жизни человека. 하나님 나라는 하나님이 계신 곳입니다. Царствие Божие – это есть то царство, где пребывает сам Господь Бог. 예, 그래서 하나님과 영원히 살 수 있는 사람들은 의인입니다. Те люди, которые будут жить вечно с Богом в Царстве Его, это есть праведники. 그래서 시편 1편 말씀에 보면 Поэтому Псалтырь 1, Псалом, если посмотрите, 악인은 의인의 회중에 있을 수 없다고 말씀하셨습니다. праведник, который не может пребывать на собрании грешников. 예, 그 악인은 의인이 있는 곳에 들 수 없고 악인들이 심판을 받는 멸망의 장소에 있을 수밖에 없습니다. Нечестивый человек не может пребывать среди праведников, да, и не может быть там, где пребывает Господь и праведники. 예, 좀 전에 읽었던 마태복음 9장 내용을 보면요. Если посмотрите это содержание, что мы с вами прочитали от Матфея в 9 главу, 예수님께서 마태의 집에 가서 식사를 할 때 있었던 일입니다. это было такое событие, когда Иисус пошел в дом Матфея для того, чтобы поесть. 예, 마태의 집에는 우리가 읽었던 10절의 말씀처럼 많은 세리와 죄인들이 예수님과 함께 있었습니다. И в 10 стихе мы с вами читали о том, что в доме Матфея также были многие люди, и фарисеи тоже. 예, 세리하고 죄인들이 있었습니다. Грешники, мытари. 예, 그 사람들은 사람들이 보았을 때 죄인이었습니다.
Вот когда они смотрели глазами людей, они были грешниками. 예, 어떤 사람이 봤냐면 Какие люди увидели и считают грешниками? 예, 사람 스스로 자기는 의롭다고 생각하던 사람들이 보았을 때였습니다. Когда люди считали сами себя святыми, что они чистые, праведные, они смотрят на них и называют их грешниками. 그 대표적인 사람들이 바리새인이라고 합니다. Представителями этих людей они являются фарисеи. 예, 그 내용을 예수님께서 아시고 말씀하셨어요. Зная об этом, такое содержание Иисус говорит, 예, 12절에 12 стих. 건강한 자에게는 의연이 쓸데없고 병든 자에게야 쓸데있느니라. Нездоровые имеют нужду во враче, но больные. 예, 병든 자에게는 정말 의연이 필요하잖아요. Больной человек, он действительно нуждается во враче. 예, 건강한 사람은 의연이 필요 없습니다. А если человек здоровый, он не будет искать врача. 이렇게 말씀하시면서 예수님께서 아주 중요한 것을 말씀하셨습니다. Объясняя это, он, Иисус, говорит важные слова. 예, 13절에요. В 13 стихе. 내가 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 부르러 왔노라고 하셨습니다. «Я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию». 예수님께서 이 땅에 오신 것은 То, что Иисус пришел в этот мир, 죄인들을 구원하시기 위해서 오셨습니다. пришел для того, чтобы спасти грешников, 죄인들을 구원해서 하나님 나라로 함께 가게 하기 위해서 спасти 오셨습니다. грешников, чтобы они могли бы быть в Царстве Божьем. 예, 그러니까 의인이 필요한 것이 아니고 죄인이 예수님이 필요하다라는 것을 말씀하고 Поэтому 있습니다. этим Иисус говорит о том, что не праведники нуждаются, да именно грешники. 예, 그래서 예수님께서는 사람들이 보는 죄인들과 함께하고 하나님 복음을 전했습니다. Поэтому Иисус пребывал именно с этими грешниками для того, чтобы им проповедовать это Слово Божие. 예, 예수님께서 이 땅에 오신 것은 То, что Иисус пришел в этот мир, 죄를 없이 해서 하나님 그렇죠. 나라에 사람이 갈 수 있도록 하기 위해서 пришел для 오셨거든요. того, чтобы этого грешника избавить от его грехов, для того, чтобы направить вечное Царствие Божие. 예, 예수님의 오신 목적을 분명히 말씀해 주셨고 분명히 그렇게 하셨습니다. Иисус явно также объясняет о своем пришествии. Да, вот цель пришествия Иисуса Христа в чем заключается? 예, 그래서 우리도 이 문제에 대해서 좀 생각해 보아야 됩니다. Поэтому мы с вами обязательно должны будем подумать об этой проблеме прежде. 하나님이 보실 때에 Когда Бог смотрит, 우리 각자는 어떠한 사람인가? каждый из нас кем является пред Богом? 하나님의 보실 때라는 것을 어떻게 보냐면 말씀을 통해서 확인해 보면 알 Как 수 можем 있습니다. сказать, да, в глазах Господа Бога, это должны будем проверить через Слово Божие. 나는 하나님이 보시는 의인으로서 천국에 갈 수 있는지 확인하시고 По Слову Божьему должны будем проверить, да вот по Слову, по написанному, действительно ли я являюсь праведником, который направляется в рай, в Царствие Божие. 하나님을 보실 때 죄인으로서 지옥에 갈 수밖에 없는 운명이라면 하나님께 궁유를 구해야 되는 Или же в 것입니다. глазах Господа Бога, или же по Слову Божьему являюсь грешником, который нуждается в Божьей любви и Божьей милости. 예, 마태복음 21장 31절 말씀에 보면은요. От Матфея 21 глава. 예, 예수님께서 말씀하셨습니다. Иисус говорит так. 예, 세리들과 창기들이 너희보다 먼저 천국에 갈 것이라고 하셨어요. И что мытари и блудницы идут вперед вас в Царствие Божие, в 31 стихе. 예, 죄인들은 구원을 받아서 하나님 나라에 갈 수 있잖아요. Что грешники, получив прощение грехов, могут пойти в вечное Царствие Божие. 예, 예수님이 그것을 위해서 오셨거든요. Потому что Иисус и для этого пришел в этот мир. 그래서 자신이 성경을 통해서 죄인 하나님 나라에 갈 수
없는 사실을 먼저 아는 것이 중요한 것입니다. Поэтому для нас очень важно, чтобы человек понял эту важную проблему. Да? Если он является грешником в глазах Бога, значит, он не сможет пойти в вечное Царствие Божие. 예, 어떤 분들은 수십 년간 교회를 다닌 분도 계실 겁니다. Некоторые люди под несколько десятков лет ходят в церковь. 어렸을 때부터 다니신 분도 계실 거예요. Или же люди, которые с раннего возраста, с детства еще ходят в церковь. 예, 그런데 천국에 갈 수 있는 확신이 없는 경우가 많습니다. Но среди них очень много людей, которые не уверены в том, что пойдут в рай. 예, 즉 구원받지 못할 경우가 많습니다. Или же, другими словами, нет действительно спасенных людей. 왜 그럴까요? Почему же? 이유가 있어요. Есть причины, конечно, этому тоже. 예, 다른 사람 말보다도 제가 그랬으니까 그렇게 얘기 드릴 수 있습니다. Не кто-то другой, да, а я сам прошел через это, поэтому сам могу рассказать вам об этом. 예, 그래서 두 가지를 생각해 볼 수 있습니다. Поэтому о двух вещах мы должны будем подумать прежде. 예, 첫 번째는요. Первое. 내가 죽어서 내가 지금 천국에 못 간다. 이런 사실을 고민해 보지 않았기 때문이라고 할 수 있습니다. Человек, который не задумывался о своей жизни после смерти. Если после смерти я не смогу попасть в рай. 나는 나름대로 교회도 다니고 나름대로 착하게 살았어. Человек, который успокаивает себя тем, что я жил доброй жизнью, 다른 사람은 совершал многие благие дела. 다른 사람 몰라도 나는 천국에 갈 거야. Я не знаю насчет других, но я пойду в рай. 이렇게 생각하다 보니까요. От того, что человек постоянно только так мыслит, 내가 지금 죽어도 если даже сейчас умру, 지옥에 가는 문제 때문에 из-за той проблемы, что попаду в ад, 심각하게 고민한 적이 없는 경우가 никогда 있습니다. человек серьезно не задумывался об этом. 그러면 구원받아서 천국에 갈 수 있는 확신을 얻지 못하는 경우가 많습니다. Тогда получается, что человек еще не уверен в своей вере, да, что после смерти может быть в раю 또 с 두 Богом. 번째는요. И второе. 구원 얻을 만한 말씀을 한 번도 듣지 못해서 그런 경우도 있습니다. Нет у него таких возможностей, нет уверенности, потому что человек никогда в своей жизни не слушал такое слово, чтобы через это слово мог пойти в вечный рай. 예, 저도 놀랍게요. 20년 동안 교회 생활을 했습니다. Что удивительно, да, вот 20 лет я тоже жил жизнью церкви. 예, 교회 가서 기도하고 봉사하고 헌금하고 주일 지키고 새벽기도 다니고 이런 내용들을 수없이 많이 들었지요. Настолько усердным я жил, да, вот 20 лет целых, с раннего утра ходил на утренние молитвы, без пропусков ходил каждое воскресенье, совершал добрые дела, приносил все приношения десятины. 예, 착하게 살아야 될 것, 율법을 지켜야 될 것 Каждый 많이 раз меня 배웠습니다. учили тому, что нужно соблюдать закон Божий. 예, 그런데 구원 얻을 그 복음의 말씀을 못 들어봤어요. Но за эти 20 лет я никогда не слушал слова именно благой вести. 물론요, 성경에서 나오는 찬송도 부르고 나름대로 예수님께서 모든 사람의 죄를 갚으셨다 이런 얘기는 들었지요. Конечно, слушал о том, что Иисус, придя в этот мир, Он забрал грехи всех людей. И то, что было вот и в гимнах, тоже прославлял Бога, пел для Бога. 예, 물론 믿느냐고 물어보면 믿는다고도 И 했습니다. когда спрашивали, веришь ли ты в Бога, я говорил, да, верю. 예, 그 대답은 뭐냐면 А ответ это что означало? 믿고 싶다 그런 얘기죠. Значит, я хочу 되겠다, 그런 верить, 얘기였죠. нужно верить. 예, 그런데 제가 구원받을 때에
정말 복음의 말씀, 구원을 얻을 만한 말씀을 들었습니다. Когда у меня появилась такая возможность услышать это слово о спасении, о благой вести, 예, 우리들 중에서도 그런 경우가 있을 겁니다. среди нас тоже может быть такой человек. 예, 구원 얻을 말씀을 우리가 들어야 구원을 얻을 수 Мы 있습니다. должны будем услышать это слово о спасении, о благой вести, для того, чтобы и нам получить это спасение Божие. 종교 생활해서 들을 수 있는 것이 아닙니다. Человек не сможет услышать это слово, как бы он усердной жизнью, религиозной не жил бы. 예, 사도행전 10장에 보면은요, В книге «Деяния апостолов» в 10 главе 예, 사도 베드로를 고넬료가 이방인이 청해서 오게 합니다. и также среди язычников Корнилий, да, вот он для того, чтобы услышать Слово Божие, приглашает Петра, 예, апостола. 우리는 하나님께서 우리에게 전해줄 말씀을 듣고자 하나님 앞에 모여 Мы 있습니다. сейчас собрались перед Господом для того, чтобы услышать то, что Господь хочет нам сказать. 예, 그리고 베드로가 그 모여 있는 사람들에게 하나님의 복음의 말씀을 전했습니다. И всем этим людям, собравшимся в доме Корнилия, он, апостол Петр, начал проповедовать. 예, 그러면서 사람이 구원 얻을 말씀을 전했다고 되어 И 있습니다. там пишется такое содержание, что он проповедовал слово о спасении. 예, 이게 모든 게 하나님의 말씀 맞지요? Что эта Библия является Словом Божиим. 예, 여러 가지 교훈이 있습니다. Очень много тут пишется наставлений, очень много притчей Божией. 그러나 무조건 듣는다고 그래서 구원을 얻는 것이 아닙니다. Но вы не думаете, что если даже человек будет изучать всю Библию до конца, как бы он ни старался слушать, автоматически он спасения не получит от этого. 구원 얻을 말씀이 있는 거예요. Действительно, должен услышать то слово, что будет говориться о спасении. 예, 그것을 복음이라고 합니다. Это есть благая весть. 예, 확실히 믿는 가운데서 그 복음의 말씀을 듣고 죄사함을 통해서 구원을 얻습니다. Слушая это Слово Божие, благую весть, человек может получить прощение грехов. 예, 그래서 우리가 구원 얻을 말씀을 꼭 들어야 되는 것입니다. Поэтому обязательно каждый из нас должен услышать это Слово о спасении. 누가요? Кто? 죄가 있어서요. Тот человек, который имеет грех. 하나님이 보시는 죄인, В глазах Господа, который человек считается грешником, нечестивым человеком. 정신을 차리고 복음의 말씀을 들어야 됩니다. Поэтому человек этот обязательно должен услышать это слово. 그래야 구원 얻을 수 있는 기회를 갖게 되는 겁니다. Тогда только этот человек может воспользоваться этой возможностью получить спасение. 예수님께서 내가 죄인을 부르러 왔다고 하셨습니다. Иисус говорит, да что я пришел призвать грешников. 예, 그래서 이번 시간에는 하나님이 보시는 예수 그리스도께서 부르기 위해서 왔던 죄인이 누구인가에 대해서 좀 알아보겠습니다. Поэтому с этой минуты я хочу вам рассказать о том, кто же является грешников, которых и Иисус пришел призывать. 예, 오늘 말씀을 전해드리는 내용들은 사람들이 좋아하는 그런 내용들은 아닙니다. Сегодняшнее слово, что будет сказано, конечно, людям не нравится это. 예, 싫어할 수도 있습니다. Человеку не понравится это 그래서 слово. 보통 분들이 설교하는 자들이 이 내용들은 잘 안 합니다. Поэтому, чтобы людям угодить, чтобы им хорошо показаться, многие люди, проповедники, именно об этом слово о грехе не говорят. 여러분들 건강하게 오래오래 살고 싶으시죠? Вы хотите долгую жизнь прожить на этой земле без болезней? 당연하죠. 다 Конечно, 그러실 все мы 거예요. хотим, да, Yeah. жить долго, не болеть. 예, 저도 그래요, 저도. Я тоже так хочу. 예, 그래서 여기 있을 때는 너무너무 바빠서 제가 병원에서 검사한 적은 없습니다. Поэтому от того, что тут не было возможности, нет времени, поэтому обследование здесь я не проходил еще. 그래서 в 가끔 больнице. 한국에 나가면 몇 년에 한 번씩 나갈 때 검사를
다 합니다. Когда я выезжаю в Корею, я там прохожу полное обследование. 예, 그래서 아픈 곳이 있는지 없는지 Для того, чтобы проверить, да, есть ли какая-то болезнь во мне 다 или нет. 검사를 해봅니다. Чтобы убедиться в этом. 왜요? Почему? 나도 모르는 사이에 Потому что сам могу не заметить. 예, 아픈 곳이 생길 수 А 있거든요. вдруг у меня появилась уже какая-то болезнь, да? 그래서 검사를 하지요. Поэтому я прохожу такие обследования. 검사하는 거 저도 싫어요. Конечно, не нравится мне, не люблю 예, 많이 힘들고 어렵습니다. проходить такое обследование, потому что знаю, что тяжело. 예. 근데 검사하는 이유는 반드시 있지요. Но причина есть, почему нужно проходить обследование. 예. 제가 그래서 여러분들한테 말씀을 드립니다. Поэтому я хочу вам сказать, 우리는 육신만 갖고 있는 것이 아닙니다. у нас есть не только, видимо, это тело наше, 영혼이 있어요. есть душа. 그래서 영혼이 하나님 앞에 어떠한 사람인지도 하나님의 말씀을 통해서 확인을 해보셔야 되는 В 것입니다. каком состоянии, да, вот эта человеческая душа сейчас обязательно должны будем посмотреть через Слово Божие. 내 영혼은 건강한지 살아있는지 Здоровая ли эта душа моя, или же имеет какую-то болезнь? 예, 하나님의 말씀으로 조금 듣기 어려워도 들으시고 확인해 보셔야 되는 것입니다. Поэтому, если сегодняшнее слово, если даже вам будет не по душе, но мы должны будем услышать это слово тоже. 예, 그래서 오늘 아주 중요한 내용이라고 할 수 있습니다. Поэтому можем сказать, что сегодняшнее слово тоже является важным. 나를 검사하는 것과 같습니다. Равномерно тому, как мы все будем проходить духовное обследование 하나님의 말씀으로요. Словом Божиим. 나는 어떤 사람에 Какой 속하는지 я человек, к какому типу я буду относиться. 그리고 그 내용을 알게 되면 Если человек узнает обо всем, 예, 혹시나 내가 하나님께 이루어지는 사람이 되지 않도록 꼭 확인하고 고쳐야 되겠습니다. обязательно должны будете проверить самих себя по слову, да, вот, какой вы человек в данное время пред Господом. 예, 성경에서 죄라 하면요, Что такое грех? 예, 몇 가지로 나눠서 말씀을 드릴 수 있습니다. На несколько случаев можем с вами поделить и сказать так. 먼저 죄의 기준은요, 하나님께 Критерий, да, 있습니다. вот стандарт этого греха, конечно, Бог определяет. 사람에게 있는 게 아니고요, Не от человека, 예, 하나님께 있습니다. именно от Господа. 예, 우리 키르기스탄에 살고 있죠. Мы с вами живем сейчас в Кыргызстане. 예, 키르기스탄 법에 따라서 살아야 됩니다. Значит, мы должны будем все подчиняться закону Кыргызстана. 예, 자기 마음대로 살으면 안 Если 됩니다. человек не будет подчиняться закону страны, будет жить по своей воле, конечно, могут возникнуть проблемы. 그래서 키르기스탄에 법이 있잖아요. Поэтому и в Кыргызстане есть конституция, да, этой страны. 예, 하나님 나라도 То 마찬가지입니다. же самое Царствие Божие. 예, 하나님이 세우신 법이 있고, Есть у Бога свой закон. 예, 그 법에 따라서 심판의 기준이 되는 И 것입니다. этот закон Божий становится критерием для того, чтобы совершить свой суд. 예, 그 하나님의 말씀에 비추었을 때에 죄가 되는 것이 무엇인지 알아야 되는 По 것입니다. Слову Божьему в глазах Господа, что является грехом. 요한복음 12장 48절 말씀이에요. Евангелие от Иоанна, 12 глава, 48 стих. 내가 이런 말이 마지막 날에 심판하신다고 하셨습니다. Слово, которое я буду говорить, последний день будет судить 예, его. 그렇죠. 하나님의 말씀이 심판의 기준이 됩니다. Слово, это же есть критерий Божий. Это же Слово будет судить человека в последний день. 예. 첫 번째, 죄는요. 하나님 말씀 기준에서 죄는요. Грех в глазах Господа Бога по критериям Божьим. 예, 죄를 짓는 자마다 불법을 행하나니. Всякий 죄는 делающий грех делает и беззаконие. 예, 즉 하나님의 말씀을 어기면 그것이 불법이고 죄가 됩니다. То, что человек отступает от Слова Божьего, это есть грех, это есть беззаконие. 예, 하나님 말씀에 무엇을 하지 마라. Например, в Слове Божьем говорится, да, что этого нужно делать. 예, 그것을 사람이 행하면 죄가 됩니다. Значит, если он
зная это слово, должен будет совершать по написанному. А если не совершает, не исполняет, значит это становится грехом. 예. 그리고 또 무엇을 하라고 하셨는데요. Есть такие слова, что Господь повелевает это исполнять. 그것을 하지 않아도 죄가 됩니다. Человек, который не исполняет этого, тоже становится грехом. 예. 그래서 해야 되는 것을 해야 되고 По Божьему Слову, то, что нужно делать, мы должны делать, 예. исполнять. 하지 말아야 될 것은 А то, что 하면 안 되는 Господь 겁니다. запрещает, значит, мы не должны этого совершать. 예. 그거는 뭐 다들 아실 겁니다. Конечно, это всем вам знакомая тема. 예. 또 한 가지 말씀을 드릴게요. Еще одно можем сказать. 예. 야고보서 4장 17절 말씀에 В 보면 книге Якова, 4 глава, в 17 стихе. 선을 알고도 행치 않아야 하면 죄가 된다고 했습니다. Человек, который знает, что нужно совершать добро и не делает, тот совершает грех. 즉 선행을 적극적으로 행하지 않는 것도 죄가 됩니다. То есть человек, который разумеет делать добро, но не делает, это тоже есть грех. 예. 하나님 기준에서는 그와 같습니다. Божий критерий, да, он таков. 예. 그리고 이 죄를 지은 사람을 죄인이라고 하는 겁니다. Тот человек, который совершает грех, и его называют грешником. 예. 죄가 있는 사람을 죄인이다 성경에서 말씀하셨고 Человек, который имеет грех, он же есть грешник. 이 죄인은 죄가 있기 때문에 하나님의 심판을 받아야 되는 것이 정확하게 나와 있습니다. И очень подробно написано от того, что грешник имеет грех, поэтому он должен предстать перед судом Божьим. 예, 그래서 우리가 먼저 알아보아야 되는 것은요. О чем мы должны будем прежде узнать? 하나님 말씀 기준에 비추었을 때에 По Слову Божьему. 내가 죄가 있나 없나 말씀을 통해서 스스로 확인해 Должны 보셔야 되는 будем 겁니다. сами проверить себя, есть ли во мне этот грех или нет. 예, 그런데 지금 이 시간에 것들만 생각하시면 안 되고요. Вы не должны думать о настоящем только в данное время, сейчас. Yeah. Грех есть или же нет. 예, 갈라디아서 있는 말씀 3장에 있는 말씀처럼 В книге Галатам в 3 главе. 모든 하나님의 법에 항상 내가 태어나서 지금까지 죽을 때까지 살펴서 죄가 있는지 없는지를 보셔야 되는 겁니다. Человек должен будет посмотреть всю свою жизнь от самого рождения по сегодняшний день, есть ли у него грех по Слову Божьему или нет, Yeah. по закону Божьему. 앞으로 죽을 때까지도 보셔야 돼. 죄가 있는지 없는지. Должны будете посмотреть даже свое будущее. 왜 그런 줄 아십니까? Знаете почему? 예, 하나님 말씀이 그랬거든요. Потому что в Слове Божьем так говорится. 예, 사람들이요 죄를 짓고도 하나님이 벌을 안 주니까 담대히 죄를 짓는다고 돼 있어요. Потому что люди совершают грех в этом мире, но от того, что каждый раз Господь их не наказывает, не совершает свой суд, поэтому и думают, да, что можно также грешить, жить. 예, 벌 안 주니까 От 죄를 того, что 지어도 Господь 괜찮구나 тут же не 생각해서 наказывает, 그렇겠죠. поэтому можно грешить. 예, 근데 그래서가 아니고요. 하나님이 심판해서 벌을 주는 때가 있기 때문에 그렇습니다. Почему же Господь сейчас за каждый совершенный грех не наказывает человека? Потому что у Бога есть свое время, Yeah. когда же Он будет наказывать. 예, 지금 심판하시는 게 아니고 Не сейчас совершится этот суд для грешника. 사람이 한 번 죽는 것은 하나님이 정하셨다고 말씀하셨잖아요. В Слове Божьем сказано, однажды человек умрет, 예, 그 다음에는 а потом 심판이 있잖아요. суд Божий. 그러니까 태어나서부터 죽을 때까지 모든 시간에 하나님 말씀에 비추어서 죄가 있는지 없는지를 보셔야 Поэтому 되는 겁니다. Господь посмотрит на всю вашу жизнь от самого рождения до конца вашей смерти и все грехи вместе взятые. 예, 근데 사람이 어떻게 지금까지는 알아도 앞으로는 어떻게 할지는 잘 모르잖아요, Ну, 목사님. конечно, скажете, да, вот человек по сегодняшний день то, что он совершил грехи, знает, да, вспомнит, а будущее он же не сможет предвидеть. 예, 물론입니다.
물론 알 수 없습니다. Конечно, человек не сможет узнать в будущем, какие грехи у него будут. 예, 태어나서 지금까지 죄 짓는 거 생각해 보시고요. 앞으로 생각하면 답이 나옵니다. Но если подумать, да, все те грехи, которые с самого рождения по сегодняшний день мы с вами совершали, тогда и будут ваши все будущие грехи тоже. 예, 그래서 잘 들으시고 확인해 보시면서 들으셔야 И 됩니다. слушая Слово Божие, каждый из вас должен будет проверить себя. 저 얘기는 아무개 얘기네. Или же, слушая Слово Божие, вы будете думать, да, вот это слово меня не касается, может, это кому-то другому говорится. 우리 옆집 사람 이야기네. Вот, как раз это про моего соседа говорится. 예, 그러면 안 돼요. Не так нужно слушать сегодняшнее слово. 예, 나하고 상관 있는지 보시면서 들으세요. Какое слово это имеет отношение именно ко мне, да, вот, должны будете так слушать. 예, 사람들은 아이를 보고선요, 참 착하고 이쁘고 선하게 생겼다, 그렇게 얘기합니다. Люди, когда смотрят на маленьких детей, да, вот скажут, вот какие они милые, прекрасные, безвинные. 예, 이 지금 태어난 그 리버나 거를 보면은요, Если посмотреть Да, вот да, только да. на новорожденного Да. ребенка, будто он выглядит как ангел. 예, 그래서 이뻐하고 좋아하고, Поэтому все любят этого 그러죠. ребенка, да? 예, 맞아요? Правильно? 예, 맞아요. 그렇게 보입니다. Потому что они так и выглядят, дети маленькие. 예, 그래서 잘 교육시키고 잘 시키면 괜찮을 거다 얘기합니다. Поэтому думаю, да, вот взрослый, если хорошо воспитать его, тогда он станет хорошим человеком. 예, 근데 하나님은 그렇게 보시지 Но 않습니다. Бог не так смотрит. 왜 그러냐 하면 사람은 태어날 때부터 죄에 지을 수 있는 그 성품을 갖고 태어났기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что когда человек рождается в этот мир, он уже рождается с этим грехом. 더 분명히 말씀을 드려볼까요? Темперамент этого греха уже есть в этом человеке, когда он только родится. 예, 우리 부모님 계시지요? У нас есть родители наших, 예, 부모님의 부모님 계시지요? а наших родителей есть их родители. 부모님의 부모님 또 계시지요? Родители родителей и дальше пра-пра-пра. 계속 가면은요, 처음 사람에게 나오게끔 돼 있습니다. Если мы с вами так и будем подниматься по этой лестнице, да, тогда дойдем до первого человека Адама. 예, 그 아담이 하나님께 범죄를 했어요. Первый человек Адам совершил грех пред Богом. 그래서 에덴 동산에 쫓겨났지요? Поэтому они были изгнаны из Эдемского сада. 예. 왜 쫓겨났어요? Почему были изгнаны? 죄인이기 때문에 Потому 쫓겨났어요. что стали грешниками. 죄를 지어서 쫓겨난 겁니다. Потому что совершили грех пред Богом. 그래서 아담은 하나님 앞에 죄인이라는 신분을 얻었습니다. Поэтому Адам в глазах Господа стал грешником. 그래서 세상에 태어나는 모든 사람들은 Получил такое наименование, что стал грешником. И все люди, которые родились от Адама. 세상에 태어나는 모든 사람은요, 아담의 자손입니다. Все люди этого мира, они являются потомками Адама. 아담이 죄인이기 때문에 От того, что Адам стал грешником, 그 자손들도 죄인이라는 и 신분을 все 갖고 태어납니다. потомки его тоже рождаются грешниками. 그래서 죄를 지을 수밖에 없습니다. Поэтому человек, он будет 예, грешить. 성경 찾아보시겠습니다. В Библии давайте посмотрим теперь. 예. 시편 50편 7절 말씀인데요. Псалтырь 50-й Псалом, 7 стих. 예, 앞에 보시면 되겠습니다. Можете читать на экране. 내가 죄악 중에 출생했으며 모친의 죄 중에 나를 잉태하였나이다. Вот я в беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя. 예, 사람들이 태어났는데 죄악 중에 출생했다 이런 말을 Я был 시편에 в 기록했습니다. беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя, говорится. 모친의 죄 중에 나를 этом стихе. 잉태하였다. 이 말이 무슨 말이냐 하면은 Как вы думаете, о чем здесь говорится? 예, 이 시편의 기자 엄마의 죄 때문에 그런 것을 얘기한 것이 아닙니다. Не от того, что мама автора, да, этого псалма родила
когда грешила, поэтому были написаны такие слова. 하나님 앞에 세상에 태어난 사람은 죄를 지을 수밖에 없는 그 신분을 갖고 태어났다는 것을 얘기하는 겁니다. То есть те люди, которые все рождаются в этот мир от Адама, они все рождаются грешниками. 예, 로마서 5장 12절 말씀이에요. Римлянам 5 глава 12 стих. 이러므로 한 사람으로 말미암아 세상에 죄가 들어왔느니 Посему, как одним человеком грех вошел в мир, и грехом смерть. 예, 그 죄로 말미암아 사망이 왔고 Так и смерть перешла во всех человеков. 이와 같이 모든 사람을 죄를 지어서 모든 사람이 Потому что в нем все согрешили. 말씀하셨습니다. 한 사람 누굽니까? Один человек, о ком здесь говорится? 아담입니다. Адам. 그리고 모든 사람은 아담의 자손으로 이 땅에 태어났습니다. Потому что все люди этого мира стали потомками Адама, поэтому стали грешниками. 이와 같이 모든 사람이 죄를 지었으므로 사망이 모든 Так 사람에게 и смерть 이르렀다고 перешла во 그랬습니다. всех человеков. 그래서 모든 사람은 하나님 앞에 죄라는 것을 갖고 있습니다. Поэтому все люди, рожденные в этот мир, они имеют этот грех 하나님이 보실 때요. в глазах Бога. 예. 시편 57편 4절 말씀이에요. Псалтырь 54, Псалом 4 стих. 57 Псалом 4 стих. С самого рождения отступили нечестивые, от утробы матери заблуждаются, говоря ложь. 예, 이 말씀처럼요. 악인은 모태에서부터 하나님과 멀어졌다고 돼 있죠. Как и в этом стихе говорится, нечестивые с самого рождения отступили от Господа. 예, 나면서부터 겹길로 갔다고 되어 С 있습니다. самого рождения они, отступая от Бога, идут по своему пути. 그래서 거짓을 말한다고 되어 있어요. Поэтому и говорят ложь. 예, 그러니까 즉 태어날 때부터 죄의 성품을 갖고 하나님을 떠나서 겹길로 가기를 그 삶을 산다는 То 것입니다. есть человек с самого рождения, он живет, имея этот темперамент греха, отступая от Бога. 예, 아이들이요 누가 욕을 가르쳐 줍니까? Вот, например, маленькие дети, кто-то их учит из родителей, чтобы они хорошо матерились, ругались. 누가 욕심 부리는 거 가르쳐 주세요. Или же из родителей есть такие, которые учили бы своих детей, что нужно проявлять такую жадность. 예, 마음에 안 들면 막 때리라고 가르치는 Или 분 же 있어요. учат детей своих, если этот ребенок тебе не понравится, нужно его бить, избивать. 그런 부모는 없어요. Нет таких родителей. 오히려 선하게 착하게 살 것을 Наоборот, 가르치죠. родители учат как? Что нужно жить доброй жизнью, ты должен стать хорошим. 근데 아이들은요 А дети маленькие, 조금만 크면은 немножко становятся повзрослее. 안 가르쳐줘도 그거를 Если даже не учат их родители или же взрослые люди, 예, 그 일들을 합니다. они будут совершать этого. 예, 왜요? Почему? 죄의 성품을 갖고 있어서. Потому что у них уже есть этот темперамент греха. 예, 이거 하나 보시겠습니다. 예, 부모님은 사이좋게 나눠 먹을 것을 얘기하지만 Родители, конечно, говорили до этого, да, что нужно делиться друг с другом. 예, 스스로 먹고 부족하면 욕심을 부리고 Свое съедают, еще и же жадность отнимает у брата, 자기 걸 지키려고 하고 чтобы сохранить свое. 화를 막 내고 Начинают гневаться, да злиться. 막 때려버리잖아요. И дальше доходит до того, что может побить еще. 예, 누가 가르쳐서 아니에요. Кто-то учил их к этому, 이 성질을 다 갖고 태어난다는 겁니다. потому что они уже имеют, да, рождаются, имея все эти такие качества. 나이가 먹고 교육을 받고 그러면 속으로 죄를 짓지요. Если уже становятся повзрослее, да, многому научаются, они уже будут грешить внутри, Yeah. сердцем. 하나님께서 보시는 것은요. То, что Господь будет смотреть. 예, 사무엘상 16장 7절에 있는 말씀처럼 Первая книга Царств, 16 глава, 7 стих. 하나님은 사람은 외모를 보지만
나 여호와는 중심을 보시느니라. Я смотрю не так, как смотрит человек, ибо человек смотрит на лице, а Господь смотрит на сердце. 예, 속으로 짓는 것까지도 다 보시고 심판의 근거가 되는 겁니다. Господь, который видит даже человеческое сердце, да, вот, что он мыслит, как он реагирует на все это, да, вот в душе, что происходит, это все Бог видит. 지나가다 보니까요, 좋은 차가 있어요. Например, вы где-то проходите, да, по улице и увидели хорошую машину. 좋은 차를 본 청년이요. Молодой юноша, который увидел эту машину. 아, 나도 이 차 가졌으면 좋겠다. И, конечно, в мыслях у него появятся такие, да, вот, и мне бы иметь такую машину. 예, 그래도요, 그것도 하나님 보실 때에 죄가 됩니다. Но это тоже в глазах Бога становится грехом. 행동으로 하기 전에 마음도 보신다는 얘기입니다. Это значит, до того, как совершить действиями то, что он в мыслях подумал, или же вот то, что он об этом начал размышлять, это тоже становится грехом. 예, 제가 왜 이런 말씀을 드리냐 하면, Почему же я об этом говорю вам? 예, 내가 행동으로 지은 것만 생각하지 Вы 마시고요. не думаете только о ваших грехах, которые вы совершали действиями, делами. 내 마음속에 있었던 것들도 같이 Даже 생각하시면서 все 보시기 바랍니다. ваши грехи, которые вы совершали сердцем, мысленно, это тоже становится грехом перед Богом. 사람의 행위가 자기 보기에는 모두 깨끗하다 해도 여호와는 심령을 감찰하시느니라. Все пути человека чисты в глазах его, но Господь взвешивает души. 예, 그 마음이 어떠한지도 하나님이 같이 보시는 거기 Господь, 때문에 который видит также душу человеческую. 예, 하나님 앞에 깨끗한 사람은 없어요. Поэтому перед Богом нет ни одного чистого. 예. 잠언 26장 24절 25절 말씀입니다. Притча 26 глава, 24-25 стихи. 같이 한번 읽겠습니다. Вместе прочитаем. «Устами своими притворяется враг, а в сердце своем замышляет коварство. Если он говорит и нежным голосом, не верь ему, потому что семь мерзостей в сердце его». 사람은 감정이 있습니다. У человека есть также чувство. 예, 그 감정이 있기 때문에 입술로 거짓으로 꾸밀 수 있어요. Поэтому человек, да, вот, может устами сказать красивые слова. 예, 무엇을 꾸밉니까? Что он может разукрасить 자기 красиво? 속마음을 가리려고 꾸미는 것입니다. То есть красивыми этими словами, устами он может скрыть свою душу, да, то, что внутри происходит. 그 말을 믿지 말라고 하나님 И 말씀하셨어요. Господь говорит, да не верь этому человеку, если он даже будет настолько красиво говорить. 예. 7가지 가증한 것이 있다고 되어 있습니다. Потому что в сердце его 7 мерзостей. 누구에게든지 다 있습니다. У каждого человека. 이 7가지 이 В каждом 마음은 человеке есть такое сердце. 예, 하나님께 죄를 짓게 하는 마음들입니다. 7 мерзостей – это значит все те качества, которые приводят человека к греху. 예, 그래서 죄를 짓고 살게 되는 거예요. Поэтому и человек живет, совершая эти все грехи. 예, 이 7가지 가증한 마음을 이 그림으로 짐승으로 표현한 것을 보여드리겠습니다. И давайте здесь через такую картинку посмотрим, что означают эти 7 мерзостей через 7 животных. 예, 첫 번째는 공작. Павлин 예, 이 공작은 자랑을 하는 거죠. показывает, да, вот гордость, хвастовство. 세상의 새 중에 내가 가장 이쁘다라고 Павлин 자랑합니다. показывает, хвастается тем, что среди всех птиц этого мира я самый красивый. 예, 이 사람에게는 이와 같이 자랑하고자 하는 마음이 있어요. Также такие качества имеет человек, да, что человеку тоже хочется чем-то похвастаться. 예, 자랑이 죄가 됩니다. Хвастовство это тоже есть грех пред Богом. 자랑 때문에 사람이 죽고 Даже из-за этого хвастовства человеческого умирает человек. 자랑 때문에 싸우고 Из-за этого хвастовства человек может пойти даже на такие дела, 자랑 때문에 что может
상처를 입는 경우들이 убить этого 많습니다. человека или же ранить человеческую душу. 예. 그래서 하나님께서 말씀하셨을 때요. Поэтому, когда Господь Бог говорит, 자랑하는 사람은 하나님을 아는 것, 하나님을 행하는 것, 아는 거에 대해서 자랑하라. хвалящийся, хвались Господом, да знанием, что знаешь Господа. 그 외에는 죄가 되는 것입니다. Кроме этого, хвастовство является грехом пред Богом. 자랑한 적 없으세요? Вы когда-то в своей жизни хвастались, гордились? 자랑하고 싶은 때 없으셨어요? Были ли у вас такие моменты, когда вам хотелось так похвастаться кому-то? 예. 우리 어머님들도 젊었을 때는 좋은 부츠 하나 사면은 자랑하고 싶고 그랬지 않았어요? Вы тоже в молодости, наверное, да, если покупали себе красивые сапоги новые, тоже похвастались, да, наверное, кому-то. 예, 예, 코트 하나 사 입어도 그러지 Или 않습니까? же покупаете новое пальто, хочется же тоже выйти похвастаться, да? 예, 어떤 분이 시장에 가서 물건을 사면서요. Один человек на базаре, покупая какую-то вещь, 예, 빠좀 물어봤어요. 빠좀. спрашивает, да, почем, что 네. показывает. 가게 주인이 잘 안 보니까요. 빠좀 그럴. Потому что продавец не видит, не замечает, поэтому несколько раз спрашивает. 예, 왜요? Почему? 여기 좀 비싼 가락지를 하나 끼웠거든. Потому что здесь красивое колечко, 자랑하려고. чтобы похвастаться, показать. 예, 주인은 뭐라 그래요? А продавец что говорит в ответ? 스타섬 그러죠. Что показывает продавец? 예, 예, 여기에 금리를 다 해놓으셨거든. Открывает настолько рот, говорит, да, вот показать эти золотые зубы. 예, 서로 마음이 불편하니까 그렇게 От 되죠. того, что и продавцу, и покупателю на душе нехорошо стало. 예, 이 자랑이 좋은 게 아닙니다. Поэтому хвастовство это тоже всегда к хорошему не приведет. 예, 염소입니다. Как козел. 예, 왜요? 보기만 해도 웃기게 생겼어요? Если даже произносить, даже просто смотреть, и так становится, да, вот 예, 이 염소가요, смешно. 굉장히 고집이 세요. Настолько они упрямые, эти животные. 예, 이 못지않게 고집센 것이 사람입니다. Знаете, да, вот они считаются самыми упрямыми, да, вот, но еще вот чем эти козлы, вот упрямым может сам человек быть. 로마서 2장 5절에 고집 때문에 멸망한다 그 말씀이 있는데요. Римлянам 2 глава в 5 стихе говорится, да, что человек идет к своей погибели за упорство. 솔직히 말해 보시죠. Открыто скажите вы тоже. 예, 고집 없는 분들 있으세요? Среди вас нету такого человека, который не упрямился бы. 다 고집 있어요. У каждого человека есть такое качество, да? Yeah. Упрямство. 예, 그런 마음이 다 있습니다. Есть в каждом человеке такое сердце. 예, 그리고 이 염소의 눈을 보면은요, 아주 Что показывает это животное, да? 아주 음탕하게 보기 싫게끔 생겼어요. Любострастие. 예, 누구나 다 이런 마음들이 있다는 У 것입니다. каждого человека также есть такие качества. 예, 세 번째는 Третье животное 예, 돼지입니다. – свинья. 예, 이 돼지는 무엇을 Как 얘기하냐면 вы думаете, что показывают эти свиньи? 우리 키르기스탄에서는 자주 못 보시는데 В Кыргызстане не всегда часто можно увидеть, да, свиней. 예, 이 돼지는요 욕심 부리는 것을 얘기합니다. Показывает жадность человеческую. 사람의 욕심이 대단합니다. Человеческая жадность настолько велика. 가난한 자들이요 부자에게 가서 돈을 빌리죠. Люди бедные, да, они идут к богатым людям и спрашивают у них денег. 예, 부자는 한결같이 대답을 합니다. Все богатые люди одинаково могут сказать один ответ. 뭐라고요? Что скажут? 넷, 쟁기 넷. 그러죠. 실제 돈이 있어요, 없어요? А на самом деле у этих богатых есть деньги или нет? 돈이 있어요. Есть. 근데 왜 없다고 А 그래요? почему говорят, что нету денег? 내가 쓰기에 부족하다.
Потому что они говорят, этих денег и себе, мне самому не хватает. 예, 너 빌려줄 돈이 없다. 그럼 Нету тебе одолжить еще. 왜 내 쓸 돈이 없어요? Почему себе еще не хватает? 욕심이 있어. Потому что есть жадность. 자기가 생각하는 욕심이 있기 때문에 그렇죠. Потому что этого мало ему еще. 예. 여러분들은 없어요, 욕심? У вас нет такой жадности к деньгам. 다 있잖아요. Есть же у всех. 예. 네 번째는요, 거북이입니다. Четвертое животное — черепаха. 예, 이 거북이는요, 사람이 좋을 때는 나서고, 손해볼 것 같으면 숨는 그런 마음을 얘기합니다. Также эти животные показывают, да, вот человек, который ищет свою выгоду, да, вот самооправдание. 예. 무엇을 선물을 준다 그러면 저도 있어요, 저도 있어요, 저도 있어요. Если хотят наградить кого-то, да, вот все тут выставляются и говорят, я тоже, мне тоже. 예, 그러잖아요, 그죠? Есть, да, который человек хочет себя показать. 그런데 저 좀 누구 도와주세요 그러면 А когда попросите, да, помогите мне, 아, 나 밭에 일 많아요. человек говорит, нет, я занят, 예, 밭에 일 많고 у меня своих работ хватает 예, в 직장에도 가야 огороде. 되고 뭐도 Мне на 가고. работу не дай, мне еще куда-то надо, и тут же все расходятся. 예, 무슨 말이에요? Что это 도와주기 значит? 싫다는 말이잖아요. Значит, человек не 왜? хочет оказать помощь, 자기가 손해 볼 것 같으니까. потому что он в этом не видит какую-то свою выгоду. 예. 그리고 다섯 번째는 호랑이인데요. Пятое животное — тигр. 예. Тигры. 이것은 무서운 마음을 얘기합니다. Также показывает гнев человеческий. 사나운 마음에 이 속에 다 있어요. В каждом человеке есть эта злоба, да, вот гнев. 예, 얼굴이 이쁜 아가씨에게도 이 마음은 있어요. Если даже девушка будет красивая на лицо, у нее внутри тоже будет такое же сердце. 예, 없을 것 같습니까? 다 나옵니다. Кажется, что они не имеют эти качества, но у всех есть эти качества. 예, 살인범들을 잡아보면은요, Если посмотрите на людей, да, которые совершают суицид или же преступления какие-то, 예, 얼굴을 보면 그런 일을 할 사람처럼 안 보이는데 если 그런 경우들이 посмотрите 많습니다. на их лица, да, вроде так не выглядит, да, чтобы он стал преступником или же совершал бы убийство. 예, 순간 화가 나서요. 그런 Но за 일을 одно 지르는 мгновение 사람들이 может 많잖아요. настолько гневаться, разозлиться, что это и приводит также к преступлению. 여러분들 화 없어요? Вы когда-то гневались, злились? 다 있죠. Конечно, гневались. 자녀들 키워분들은 화가 대단하잖아요. 그죠? Вот гневаются те люди, которые воспитывают своих детей, да, вот. 예. 자, 그리고 그 다음에는 뱀입니다. Также змеи, да, вот такие животные. 이 뱀은 차가운 마음을 얘기하고요. Холодное сердце означает, 도와줘야 되는데 что нужно, 나끊는 그런 차가운 마음들. 그리고 이 뱀의 혀는 두 개로 갈라졌습니다. также эти животные показывают двуличность. 예, 사람은 거짓말을 잘해요. Раздвоен язык, да, они этим отличаются. Это показывает то, что человек настолько хорошо обманывает. 예, 입만 열면 거짓말한다고 합니다. Тут же открывает рот, тут же говорит обман. 그래서 보통 사람이 하루에 200번 정도 거짓말한답니다. Поэтому доказали, что человек больше 200 раз может обмануть в день. 여러분들은 거짓말한 적 없으세요? У вас был такой случай, да, вот обманывали когда-то, говорили ложь. 예. 누가 시켜서 했습니까? Кто-то заставлял вас обманывать кого-то, 예, 자기도 모르는 사이에. сам не замечает, да, вот самому незаметно из уст выходят эти обманы. 예. 그리고 일곱 번째는 개구리. Седьмое, да, вот по счету лягушки. 예, 다른 사람을 욕하고 비방하는 것을 사람이 말하기를 좋아한다는 것입니다. Человеку настолько нравится, да, вот посплетничать или же рассказать, ой, руганью заняться, да, вот насчет этого человека. 예, 까라발타도 큰 도시이긴 한데 В
Карабалта тоже считается как бы большим городом. 안 좋은 소문은 금방 퍼지는 Но 거예요. знаете, да, что Кидё? плохие сплетни по Карабалте тоже быстро распространяются. 예, 사람들이요 그럽니다. 좋은 Потому 얘기는 что 잘 전하지 люди, 않습니다. они таковы, да, вот, если будет хорошая, радостная весть, это не так быстро распространяется, чем сплетни. 누구 마음이 그렇다고요? Какое сердце такое? 마야 두샤가 그런 거예요. Моя душа такова. 예. 우리 마음에 이것이 숨어져 있어요. В каждом человеческом сердце есть все эти качества. 예, 그래서 예레미야 17장 9절 말씀이에요. Книга пророка Иеремии, 17 глава, 9-10 예, стихи. 9절 말씀만 같이 9 стих 읽어보시겠습니다. только, давайте вместе прочитаем. «Лукаво сердце человеческое более всего и крайне испорчено. Кто узнает его?» 예, 만물보다 심히 부패한 것, 거짓되고 부패한 것이 마음이라고 하나님 Самое 말씀하시죠. лукавое, испорченное, это есть человеческое сердце. 우리 마음이 그래요. Наше сердце такое. 그 마음을 하나님께서 보신다는 И 거예요. это сердце Господь видит сам. 예. 욥기서 14장 4절 말씀이에요. Иов 14 глава, 4 стих. 누가 깨끗한 것을 더러운 것 가운데서 낼 수 있어? Кто родится чистым 아무도 없다고 от 돼 있습니다. нечистого? Ни один. 예. 하나도 없다. Ни один. 이 속이 부패하고 거짓된 것이 있어서 나오는 것이 깨끗한 거 안 나온다고 하나님 Если 말씀하십니다. сердце человека является также лукавым, да испорченным, из уст его будет исходить что-то чистое, хорошее. 예, 그래서 우리가 좀 생각해 보죠. Поэтому мы с вами также можем подумать. 사람은요, 어떠한 나무로 비유한다면은요, Если человека сравнить с одним деревом, 예, 이 나무들을 아는 방법은 열매를 통해서 알 수 있잖아요. есть способ, да, чтобы узнать, какое это дерево, посмотрите на плоды и можете назвать это дерево. 사과가 열리면 사과나무, Если будут висеть яблоки, тогда это есть дерево яблони. 예, 자, 감이 열리면 감나무, Если плоды хурмы, тогда значит это дерево хурмы. 이렇게 얘기할 수 있습니다. Можем так определить. 사람은요, 어떤 А 나무인지 아세요? человека как можем назвать? Каким деревом? 예, 죄를 지을 수밖에 없는 죄나무와 Если 같습니다. человек является грешником, тогда и будет тоже приносить плоды греховные. Значит, это есть дерево греховное. 예, 그래서 예수님께서 마태복음 7장 16절에요. Иисус говорит такие слова от Матфея 7 глава 16 стих. 그의 열매로 나무를 По 안다고 плодам их 말씀하셨습니다. узнаете. 예, 가시나무에서 포도를 딸 수 있습니까? Собирают ли с терновника виноград? 예, 엉겅퀴에서 무화과를 Или 따겠습니까? с репейника смоквы? 있을 수 없다고 하는 Это 겁니다. невозможно. 이처럼 То же самое. 예, 죄성을 지을 수밖에 없는 그 성품을 갖고 있는 사람은 죄를 지을 수밖에 Человек, 없어요. который родился, да, вот, имеет этот темперамент греха, он может грешить, будет грешить. 보세요, 이게 어떤 나무입니까? Какое это дерево? 이게 어떤 나무인지 어떻게 알 수 Как 있습니까? можем узнать? 예, 열매를 보면 По 알 수 плодам 있습니다. узнаете их, 예. написано. 예. 무슨 나무예요? Какое это дерево? 후르마예요, 후르마. Хурма. 예, 사과예요. Это 예. 이렇게 열매를 보고 알 수 있는 겁니다. по плодам можете уже точно определить, узнать. 사과씨가 심기면 사과나무가 되어서 사과가 열지요. Если семя яблок, тогда и вырастет яблоня. Да? 예. 죄씨가 우리에게 주어졌어요. Если есть в нас семя греха, 점점 자라서 죄를 짓습니다. и это также будет расти в нас, и 죄 будет 나무로서 приносить тоже 죄의 плоды 열매를 짓는 греховные. 겁니다. 물론 어떤 사람은 덜 짓고 어떤 사람은 많이 짓고 그 차이가 있는 겁니다. Конечно, будет разница только в том, что человек будет приносить мало плодов или же много. 예, 마태복음 15장 19절 말씀이에요. От Матфея 15 глава 19 стих. 마음에서 나오는 것은 악한 생각과 살인과 간음과 음란과 도적질과 거짓 증거 회방이다라고 되어 있습니다. Ибо из сердца исходят злые помыслы, убийства, прелюбодеяния, любодеяния, кражи, лжесвидетельства, хуление. 하나님 앞에 사람이 더러워지는 것은요.
То, что человек оскверняется, 그 마음에서 나오는 악한 생각으로부터 시작이 되는 것입니다. начинается от того, что это все будет исходить изнутри. 예, 그래서 마가복음 7장 20절에 От Марка 7 глава 20 стих. 사람에게서 나오는 그것이 사람을 더럽게 하느니라. Исходящее из человека оскверняет человека. 예. 그래서 마음에서 나오는 것이 어떤 것인지를 우리가 알 필요가 있습니다. Поэтому нужно, конечно, нам подумать о том, что же исходит тогда из сердца 그래서 человеческого. 마가복음 7장 От Марка 7 глава, 예, 21절부터 한번 с 보겠습니다. 21 стиха будем читать. От Марка 7 глава, с 21 стиха. 속에서 곧 사람의 마음에서 나오는 것은 악한 생각, 곧 음란과 도적질과 살인과 Ибо изнутрь из сердца человеческого исходят злые помыслы, прелюбодеяние, любодеяние, убийство, 간음과 탐욕과 악독과 속임과 음탕과 흘기는 눈과 해방과 교만과 광변이 кражи, лихоимство, злоба, коварство, непотребство, завистливое око, богохульство, гордость, безумство. 예. 23절에 이 모든 악한 것이 다 속에서 나와서 사람을 더럽게 하느니라. 23 стих. Все это зло извнутрь исходит и оскверняет человека. 예, 사람의 죄는요, 마음과 행동으로 짓습니다. Человеческий грех, он совершает то, что исходит изнутри из сердца и также действиями, 예, 21절에 делами. 나오는 악한 생각, 죄입니다. В 21 стихе говорится, да, вот исходят злые помыслы. 예, 우리 이제 그 러시아 성경하고요, 키르키즈 성경이 이 순서가 좀 바뀌었는데요. В русском переводе и в кыргызском немножко порядок изменен 예, здесь. 제가 러시아 성경 기준에서 말씀을 И то, что 드리겠습니다. мы с вами прочитали на русском языке, тут и по порядку перечислим. 첫 번째는 21절에 있는 간음, 음란, 살인입니다. В 21 стихе прелюбодеяние, любодеяние, убийство. 예, 하나님 기준의 간음은요, По Божьим критериям, что такое это прелюбодеяние? 예, 마태복음 5장에 있는 말씀처럼 Как от Матфея в 5 главе 예, написано. 악한 생각부터 죄가 되는 겁니다. Злые помыслы, это тоже приводит человека к греху. 예, 마태복음 5장 27절, 28절 5 말씀입니다. глава от Матфея, 27-28 стихи. 읽어주시죠. Вы слышали, что сказано древним, не прелюбодействуй, а я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем. 간음하지 말라 하였던 말씀을 통해서요, Через то слово, что написано, не прелюбодействуй. 여자를 보고 음욕을 품는 그 Тот, 자체가 который 간음이다 смотрит 하나님께서 на женщину с 말씀하셨습니다. вожделением, значит, он уже прелюбодействовал. 예. 히브리서 13장 4절에 К евреям, 13 глава, 4 стих. 모든 사람은 혼인을 귀히 여기고 침소를 더럽히지 않게 하라. Брак у всех да будет честен, и ложа непорочна, блудников же и прелюбодеев судит Бог. 예, 행하는 자들, 행음을 하는 자들, 간음하는 자들 하나님이 심판하신다고 하셨습니다. Бог будет судить блудников и прелюбодеев. 예, 마음으로부터 악한 생각을 가지면 이미 간음했다고 하나님이 Человек в 말씀하시는 겁니다. сердце своем да уже помыслил о злобном деле, и еще не это совершил делами, это тоже уже грех прелюбодеяния. 예, 이 할아버지 보세요. Посмотрите на этого дедушку. 예. 왜 그럴까요? Что он, дедушка, думает 이 сейчас? 마음에 어떤 마음이 들었을까요? Какое сердце у него сейчас? 나쁜 마음이 있어서 그런 거예요. 그죠? Вот такие злые помыслы, да? 예. 이 할아버지만 그렇습니까? Как вы думаете, только дедушка он такой? 예. 남자만 그렇습니까? Или только мужчины такие? 안 그렇습니다. Нет. 사람 모두가 이런 Все 마음들이 люди 있어서 одинаковые, да? Вот они имеют такое сердце. 예. 이런 죄들을 짓는 겁니다. Вот таким образом совершают грех. 하나님은 그냥 지나가시지 않습니다. Бог просто так мимо не проходит. 예. 이것도 한번 보시지요. Вот такое
Еще видео посмотрим. 요거 말고요. 이거를 보시죠. 거리에 예쁜 여자 한 명을 내보냈습니다. Посмотрите на реакцию 남자들 всех 반응을 мужчин. 살펴봤습니다. 다 남자의 눈이 다 돌아가지요. Вот мужчин, глаза всех мужчин куда направлены? 예, 다 보고 나쁜 생각을 하면 Они посмотрели и уже помыслили о чем-то, да? 예. 그다음에 예, 살인인데요. Есть также такой грех убийства. 예, 마태복음 5장 21절 22절 От 말씀이에요. Матфея 5 глава 21-22 стихи. 예. Вы слышали, что сказано: древним не убивай, кто же убьет, подлежит суду. А я говорю вам, что всякий гневающийся на брата своего напрасно подлежит суду. Кто же скажет брату своему рака, подлежит синедриону, а кто скажет безумный, подлежит гиене огненной. 살인하지 말라. 살인하면 심판을 받는다고 Не 말씀하시면서요. убивай, если кто убьет, тогда он подлежит суду. 형제에게 화나는 자들을 심판하신다고 Или 하셨어요. же человек, который гневается на своего брата, тоже он совершает этот грех убийства. 살인하는 것도 화내는 것도 살인죄에 속한다고 말씀하셨어요. Человек, который гневается, ругается, это тоже входит в грех убийства. 예. 욕하는 것, Человек, который матерится. 미련하다고 하는 것도 Человек, 하나님 보실 который 때 обзывает 살인죄에 человека 해당이 другого 되는 겁니다. безумным. 예. 속으로 화내지요. Человек внутри, когда гневается, 속으로 злится, 욕하지요. внутри же он будет обзывать этого 속으로 человека, 미련하다고 материться, да? 그 또한 Это тоже 하나님이 같은 죄로 보시는 거예요. Господь посмотрит за грех. 예. 또 잠언 12장 18절에 있는 말씀처럼요. Притча 12 глава, 18 стих. 함부로 말하는 것이 사람을 칼로 찌른 것 같다고 하셨습니다. Иной пустослов уязвляет как мечом. 예. 함부로 얘기하는 것이 Человек, который, не задумываясь ни о чем, 예, 칼로 찌르는 죄와 같습니다. сказал какие-то слова, это равномерно тому, как вы вот 예. 사람들을 бьете мечом, ножом. 저주한 적 있으시죠? Вы когда-то в своей жизни кого-то проклинали. 예. 잠언 7장 22절에요. Екклесиаст 7 глава, 22 стих. 너도 가끔 사람을 저주한 것을 내 마음이 아느니. Ибо сердце твое знает много случаев, когда и сам ты злословил других. 이것도 살인죄에 해당이 됩니다. Это тоже входит в грех убийства. 예. 요한일서 3장 15절 말씀에 Первое послание Иоанна, 3 глава, 15 стих. 형제를 미워하는 자마다 살인하는 자니 Всякий ненавидящий брата своего есть человека-убийца. 사람을 미워하는 거, 그 미워하는 마음도 하나님 보실 땐 То, что 살인죄입니다. человек проявляет ненависть, да, вот кому-то другому человеку, это тоже есть грех убийства. 예. 유한 적 있으시죠? Вы когда-то кого-то ненавидели в жизни? 이게 죄입니다, 죄. Это тоже есть грех. 하나님의 다 기록이 되어 있어요. Господь все у себя записывает. 예. 그리고 음란한 생각, 음란. Также грех любодеяния. 예. 젊은 사람들은요, 24시간 이런 생각을 한다고 합니다. Вот, например, когда да, вот, проходит через переходный возраст или же в молодом возрасте, люди думают только об этом, да, вот, злые помыслы 24 часа в сутки. 예. 그리고 잠언 28장 24절 말씀이에요. Притча 28 глава, 24 стих. 예. 부모의 물건을 도적질하고 죄가 아니라 하는 자는 멸망하는 자의 동료가 된다는 Кто 말씀입니다. обкрадывает отца своего и мать свою, говорит, это не грех, тот сообщник грабителя. 예. 자기 외의 사람들 것을 말하지 않고 허락하지 않고 갖다 쓰는 것은 모든 게
도적질에 해당이 됩니다. То, что человеку, ему не принадлежит, все чужое, если он берет без спроса, без разрешения, это тоже равномерно тому, как он совершает кражу. 예, 조그만 거 하나라도 허락하지 않고 내가 갖다 쓴 것은 다 도적질에 해당이 Если 됩니다. даже это будет маленькая вещь, да вы на время взяли без разрешения, это тоже будет кражей. 예, 50대인이라도 빌려서가 안 갚으면 다 Даже 도적질이에요. 50 тыин вы взяли в долг и не отдали назад, не возвратили, это тоже будет кражей. грехом. 남의 밭에서 고추 하나 그냥 허락 없이 따먹은 것도 다 Если вы с соседского огорода взяли без их разрешения даже один перец, это тоже будет кражей, грехом. 그리고 다섯 번째는요, 다른 사람 좋으라고 말하는 거 있지요. Вот лихаимство, да? Е. Следующее. 예, 잠언 29장 5절 말씀에는요, Притча 29 глава 5 стих. 이웃에게 아첨하는 것은 그 발 앞에 그물을 치는 것이라고 말씀하셨습니다. Человек, льстящий другу своему, расстилает сеть ногам его. 예, 아첨하는 것도 그 하고 싶은 마음도 죄입니다. Лесть – это тоже есть грех пред Богом. 예, 마음이 흉악하고 독하게 하는 것도 죄가 됩니다. Или же человек, который также, да, вот, для того, чтобы ради себя он кому-то подлизывается, это тоже есть грех. 그래서 이사야 상경 59장 3절 말씀에 보면 Исайя 59 глава 3 стих. 예, 읽어줘 «Ибо 볼까요? руки ваши осквернены кровью, и персты ваши беззаконием, уста ваши говорят ложь, язык ваш произносит неправду». 예, 독하게 악하게 사람들에게 하는 것이요 죄가 되는 겁니다. Злоба – это тоже есть грех пред Богом. 예, 그리고 속이는 것도 죄가 되지요. И то, что человек, да, вот из-за своей выгоды обвиняет кого-то, тоже есть грех. 악인이라고 하지 않는 것도 Нечестивого человека, если он не называет нечестивым, наоборот, будет оправдывать его. 예, 이건 다 죄가 된다고 돼 Это 있잖아요. тоже будет грехом. 그렇기 때문에 하나님이 미워하신다고 돼 있잖아요. Поэтому Господь считает это 예, мерзостью. 속이는 일들 다 해당이 됩니다. То, что будет человек обманывать, оправдывать. 예, 이런 적 없으세요? 그렇게 У вас 한 적이 없으세요? Есть такой грех? 속인 적 없으세요? Когда-то кого-то обманывали в жизни? 간 있으나 다 있지요. 다 있어요. Конечно, у всех есть. 예, 또 한 가지는 욕심을 부리는 탐심입니다. Есть также жадность или же алчность, 탐욕. любостяжание. 예, 골로새서 3장 5절 말씀에는 Колоссянам 3 глава в 5 стихе. 그러므로 땅에 있는 지체를 죽이라. 곧 음란과 부정과 사욕과 악한 정욕과 탐심이니 탐심은 우상 숭배니라. Итак, умертвите земные члены ваши, блуд, нечистоту, страсть, злую похоть, любостяжание, которое есть идолослужение. 예, 탐심이 죄가 되는 거예요. Любостяжание – это тоже есть грех. 탐심이 뭐가 죄가 됐느냐? Почему любостяжание считается грехом? 하나님은 그렇게 말씀하셨어요. Потому что Господь так сказал. 탐심을 통해서 죄가 세요, 죄가. Через человеческую жадность, алчность появляется и грех. 예, 그래서 탐심이 커지면 죄가 됩니다. Приводит также человека к греху. 예, 그 다음에 흘기는 눈도 있고, Есть 해방도 также 있고, 교만도 있고, завистливое 어리석은 것이 око. 죄가 됩니다. 어리석은 것이 죄가 됩니다. Безумство тоже есть грех. 예, 사람들이요, 이런 내용들을 자세히 살펴보지 않습니다. Люди, они более подробно не изучают вот такое содержание 이 Библии. 모든 것이 하나님 보실 때 사람을 더럽게 하는 На 것입니다. самом деле, то, что 죄가 мы с 되는 вами 것입니다. перечислили, это же оскверняет человека, это же и есть грех пред Богом. 잠언 6장 16절로 17절 말씀인데, Притча 6 глава 16-17 стихи. 예, 읽어주실까요? Вот 6, что ненавидит Господь, даже 7, что мерзость в душе его, глаза гордые, язык лживый и руки, проливающие кровь невинную. 예, 사람들이 어떻게 죄를 짓느냐면요. Как люди грешат?
예, 17절에 그렇게 В 되어 있죠. 17 стихе написано. 교만한 눈, 거짓된 혀, 무죄한 자의 피를 흘리는 손, Глаза гордый, язык лживый и руки, проливающие кровь невинную. 예, 18절에 18 стих. 악한 개그를 깨는 마음, Сердце, кующее злые замыслы. 빨리 악으로 달려가는 발, Ноги, быстро бегущие к злодейству. 예, 거짓을 말하는 혀, Лжесвидетель, наговаривающий ложь. 예, 이가 나는 것들, И ложь, сеющий раздор между братьями. 손, 발, 마음, 혀, Человек сердцем, устами, руками, ногами тоже идет для того, чтобы совершить этот грех. 예, 우리 Сердце. 삶이 그렇습니다. Наша жизнь с вами такова. 예, 하나님께서 이 모든 것을 다 지켜보시고, Господь видит все это в вас. 예, 하나님께서 심판하시는 И 겁니다. Господь в результате Он будет судить за все это. 이 말씀을 들으시는 여러분들, Вы, слушая это Слово Божие, 예, 스스로가 아실 겁니다. сами уже знаете, да, проанализируйте свою жизнь. 예, 시편 39편 13절에 있는 말씀처럼 Псалтырь 39, Псалом 13 стих. 내 죄가 내 머리털보다 많다는 것을 알 수밖에 없습니다. «Постигли меня беззакония мои». 예, 다 읽어주시죠. 13 стих полностью прочитаю. «Ибо окружили меня беды неисчислимые, постигли меня беззакония мои, так что видеть не могу их более, нежели волос на голове моей. Сердце мое оставило меня». 예, 내 죄가 내 머리털보다 많다라는 것을 인정할 수밖에 없습니다. Мы признаем то, что грехов становится больше, чем волос на голове. 그래서 하나님께서 욥기서 15장 14절로 16절 말씀에요. Иов 15 глава с 14 по 16 стихи, что же Господь Бог говорит? 예, Что такое человек, что быть ему чистым, и чтобы рожденному женщиной быть праведным? Вот он и святым своим не доверяет, и небеса нечисты в очах его. Тем больше нечист и растлен человек, пьющий беззаконие, как воду. 예, 사람이 무엇이라는데 깨끗하다고 물으셨잖아요. И спрашивается, да что такое человек, что быть ему чистым? 예, 하나님은요 사람을 믿지 않습니다. Господь Бог не доверяет человеку. 예, 욥기서 35장 7절 8절에도요. Иов 35 глава 7-8 стихи. «Если ты праведен, что даешь ему, или что получает он от руки твоей? Нечестие твое относится к человеку, как ты, и праведность твоя к Сыну 예, Человеческому». 사람의 의로운들요 하나님이 받으시는 줄 아십니까? Или 그렇지 же от того, 않습니다. что человек праведен, да, 착한 일 했다고 해서 하나님 받으시는 거 Бог 아닙니까? что-то может получить от руки человеческой. 예, 죄를 가리고 착한 일 한다고 그래서 하나님 받으시는 거 아닙니다. Или же 그대로 человек 죄는 죄로 совершил 있습니다. грех и этим совершает благие дела, это не значит, что Господь может принять его. 하나님 앞에 서면요 우리가 인생 가운데 지었던 죄가 낱낱이 다 기록이 돼 있습니다. И когда мы с вами предстанем пред Богом, все наши грехи, которые мы с вами совершали во всей нашей жизни, это все будет обнажено, проявлено. 예, 착한 일 조금 한다고 가려지는 줄 От того, 아십니까? что человек совершил маленькие добрые дела, это не значит, что он может скрыть все свои грехи. 가려지지 않습니다. Невозможно скрыть этими своими делами. 그래서 이사야 성경 64장 6절에요. Исайя 64 глава 6 стих. 우리는 다 부정한 자 같다라고 돼 있고 우리의 의는 더러운 옷과 같다고 하셨습니다. Все мы сделались как нечистые, и вся праведность наша, как запачканная одежда. 예, 종교 생활 조금 한다고요. Если 가려질 даже 것 человек 같습니까? немножко пожил религиозной жизнью, это не значит, что он может скрыть весь свой грех. 아닙니다. 하나님은 그것을 말씀하시는 겁니다. Господь именно это нам говорит. 하나님은 정확하게 모든 것을 판단하십니다. Господь четко Он видит все ваши дела, все грехи. 예. 자, 로마서 3장 9절 말씀인데요. К Римлянам 3 глава 9 стих. 같이 한번 읽겠습니다. Вместе прочитаем. Итак, что же, имеем ли мы преимущество? Нисколько, ибо мы уже доказали, что как иудеи, так и елены все под грехом. 예.
이미 우리는 죄가 있다는 것을 선언하고 있다는 것입니다. Мы уже с вами признаем, да и уже доказали то, что все находимся под грехом. 예, 말씀을 보면 알 수가 있어요. Через Слово Божие да, посмотреть и можем убедиться. в 그렇기 этом. 때문에 하나님이 10절에 말씀하셨죠. Поэтому и Господь в 10 стихе говорит, 기록한 바 의인은 없나니 하나도 없다라고 돼 있어요. как написано, нет праведного ни одного. 그래서요, 사람은 그 죄 때문에 하나님 나라에 갈 수가 없어요. Поэтому из-за этих своих грехов человек не может пойти в Царствие Божие. 예. 그래도 좀 생각을 안 하는 분들이 계실까봐, Но все-таки будут люди, которые еще не подумали. 예, 전도서 7장 20절 말씀입니다. Экклесиаст, 7 глава, 20 стих. 선을 행하고 죄를 범치 아니하는 의인은 세상에 아주 없느니라. Нет человека праведного на земле, который делал бы добро и не грешил бы. 예, 선을 행한 것도 있겠지만은요, Человек, конечно, в своей жизни совершает добрые дела, 모든 사람은 죄가 있습니다. но нет такого человека, который никогда не грешил бы. 우리 모든 사람은 하나님 앞에 죄를 갖고 있어요. Мы все пред Богом имеем свой грех. 예, 그 죄는 심판을 И 받습니다. этот грех, который приведет нас на суд Божий. 예, 히브리서 9장 27절 말씀인데, Евреям 9 глава, 27 стих. 예, 같이 읽겠습니다. Вместе прочитаем. «И как человекам положено однажды умереть, а потом суд». 하나님이 지금은 심판하지 않지만 Господь не совершает суд сейчас. 죽음 후에 하나님이 심판하십니다. Совершится суд Божий после смерти. 그리고 죄가 조그만 거 하나 있어도 Если даже будет один малейший грех, 하나님 나라에 들어갈 수가 없습니다. из-за этого греха человек не может пойти в рай. 그 말은 Что это значит? 죄로 영원히 형벌 받는 곳에 간다는 뜻. Человек из-за этого греха пойдет в ад, где будет получать вечное наказание Божие. 전도서 12장 14절 말씀이에요. Экклесиаст 12 глава 14 стих. 하나님은 모든 행위와 모든 은밀한 일을 선악간에 심판하신다고 Ибо 하셨어요. всякое дело Бог приведет на суд, и все тайное, хорошо ли оно или худо. 예, 실제 행동으로 지은 죄, Все ваши грехи, которые вы совершали делами, действиями, 은밀한 일이 뭡니까? тайное, что это означает? 이 마음속에서 짓는 죄까지 Все грехи, которые вы совершили сердцем вашим, 하나님이 심판하신다는 거예요. из-за этого Господь приведет на суд. 예. 요한계시록 20장 11절 12절입니다. Откровение 20 глава 11-12 стихи. 예. «И увидел я великий белый престол и сидящего на нем, от лица которого бежало небо и земля, и не нашлось им». 예, 12절 그냥 읽어주시죠. 12 стих. «И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих пред Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни, и судимы были мертвые по написанному в книгах сообразно с делами 예, своими». 의로우신 하나님이 앉아서 모든 사람을 심판하시는데, Праведный Господь, Он будет совершать свой суд. 예, 책들이 펴 있다고 돼 И 있죠. книги раскрыты были. 첫 번째는 심판의 Первая 기준인 книга. 성경이 펴져 있고, Это есть книга, Библия, да Слово Божие, которое становится критерием Божьим для суда. 그리고 각 사람들이 어떻게 살았는지에 대한 삶의 책이 있습니다. И также есть другая книга, книга памятная, где пишутся все ваши грехи и действия. 그래서 심판을 받는 거예요. И в конце человек получает этот суд Божий. 예, 그래서 히브리서 4장 13절 말씀이에요. К Евреям 4 глава 13 стих. 예. «И нет твари сокровенной от него, но все обнажено и открыто пред очами его, и ему дадим отчет». 예, 벌거벗은 것 같이 다 드러나게. Все будет открыто, обнажено пред ним. 예, 그 근거는요. 전도서 8장 11절 말씀이에요. Книга Экклесиаст, 8 глава, 11 стих. 예. «Не скоро совершается суд над худыми делами, от этого и не страшится сердце сынов человеческих делать зло». 예,
징벌이 속히 안 된다고 그래서 하나님 못 보시는 거 아니에요. От того, что сейчас не совершается суд Божий, это не значит, что Бог ваши грехи не видит. 하나님은 허망한 사람을 아신다고 하셨고, Господь видит всех людей лживых и 악한 일. видит беззаконие. 예, 죄는 상감치 아니하시는 것 같으나 다 보신다고 돼 있습니다. Господь видит всякого человека и оставит ли его без внимания. 예, 그리고요, 낱낱이 기록하신 거예요. Все написано пред очами его, пред Yeah. лицом. 그래서 시편 49편 21절에는요. Псалтырь 49, Псалом 21 стих. 그 죄를 내 목전에서 차례대로 베풀리라. «Изобличу тебя и представлю пред глаза твои грехи твои». 모든 죄가 낱낱이 하나님 앞에서 Все 드러나고 грехи Господь покажет вам же. 예, 심판을 받습니다. И после будет суд Божий. 예. 요한계시록 20장 13절 15절인데요. Откровение 20 глава с 13 по 15 стихи. 예. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть и ад отдали мертвых, которые были в них, и судим был каждый по делам своим. И смерть и ад повержены в озеро огненное, это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное. 예, 모든 사람들의 심판대 앞에서요. 섭니다. Все люди должны будут предстать перед судом Божиим. 예, 자기가 어떻게 살은 행위대로 심판을 받아서 Человек будет судим по делам своим. 죄가 Какую 있는 жизнь 사람은 он прожил. 두 번째 사망, 멸망, Тот человек, который 불이 타는 имеет 못에 этот 던지게 되는 грех, 것입니다. он же получает суд, и он будет брошен в озеро огненное. 무서운 거예요. На самом деле это очень страшно, 죄가 있다는 것은 что человек имеет грех, 하나님의 주시는 심판이 기다리고 있다는 것. значит, этого грешника ждет страшный суд Божий. 이런 것이 있기 때문에 먼저 아는 사람들은 안 전할 수가 없어요. От того, что в действительности есть ад, поэтому и те люди, которые познали эту истину прежде, они не могут не проповедовать, не говорить слово. 예, 여러분들 두렵죠? Вам страшно или нет? 믿지 않지요? Не верится. 다 지옥 가는 내용들이잖아요. Но то, что мы сегодня с вами прошли, это такое содержание, почему человек идет в ад. 예, 지옥은요 엄청난 고통과 영원히 형벌을 받는 곳입니다. Ад – это есть такое место, что человек будет там находиться в вечных муках. 예, 영원토록 흑암에 그 고통을 받는 곳이에요. Надвигается мрак тьмы навеки. 예, 그것은 고통과 이를 갈미에 있는 곳입니다. Место, где плач и скрежет зубов. 예, 이 간다는 거 아시죠? 고통스러워서 그 Вот 고통을 받는 человек 거. из-за того, что настолько мучается, да, поэтому 영원히 꺼지지 скрежет. 않는 불이 있습니다. Есть там же неугасаемый вечный огонь. 예, 불은 있는데 물이 없어요. Есть огонь, но нет капли воды. 예, 그 고통을 겪는 것을 얘기합니다. Это значит, как же человеку будет мучительно. 영원토록 형벌을 고통을 Человек, который 받는 будет 것입니다. получать вечное наказание Божие. 예, 불로서 소금치듯 함을 고통을 겪는 곳이에요. Настолько будет мучиться, находясь в аду. 예, 이곳에 가면 안 되기 때문에요. От того, что человеку нельзя оказаться в этом месте, в аду. 예, 저희들이 이런 세미나를 통해서 전하는 겁니다. Поэтому через такой наш библейский семинар мы проповедуем это Слово Божие. 예, 끝으로요 한 가지만 더. Напоследок еще одно место откроем. 예, 시편 33편 19절 말씀인데요. Псалтырь 33, Псалом 19 стих. 읽어주시겠습니다. «Близок Господь с сокрушенным сердцем и смиренных духом спасет». 이런 내용을 알고 마음이 상할 수가 있습니다. Человек, когда узнает такую истину, у него сердце сокрушенное становится. 예, 그러나 이 마음을 하나님께서 아시고 Но Господь, который знает сердце 도와서 этого человека,
그 지옥불에서 건져내 주시는 거예요. Обязательно, видя такое сокрушенное сердце, Господь может помочь этому человеку. 그래서요, 오늘 저녁에 가셔서 Поэтому, когда домой сегодня придете вечером, 내일 말씀 들으러 꼭 오시는데, завтра, конечно, нужно прийти, услышать Слово Божие. 예, 우리가 죄 때문에 지옥에 간다는 걸 인정하시고, Но человек, который действительно осознал, что из-за грехов идет в ад, 예, 하나님께요, 정말 마음을 열고 도와주시기를 기도하고 오시기 нужно 바랍니다. обязательно открыть свое сердце, раскрыть пред Богом, помолиться, чтобы Господь вам помог. 그러면 하나님께서 멸시치 않고 구원해 주십니다. Господь, не отвергая вас, обязательно услышит ваши молитвы и поможет вам. 멸시치 않고 구원해 주시는 거예요. Господь не будет презирать этого человека, обязательно спасет его. 예, 같이 기도하시겠습니다. Мы все помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь Отец, благодарим Тебя. 하나님 앞에 우리가 어떠함을 알게 해 주셨습니다. Ты, Господь, сегодня раскрыл нам эту весть для 하나님 того, 앞에, чтобы мы узнали, какие мы люди пред Тобою. 하나님 앞에 솔직한 마음으로 하나님께 도움을 구하고 내일 말씀 들을 수 있도록 도와주시기 바랍니다. Господь, помоги, чтобы мы с открытой душой, честной душой, чтобы и завтра пришли к Слову Твоему. 그래서 꼭 영원한 생명 모두 얻을 수 있도록 함께한 모든 심령을 붙잡아 И 주시옵소서. благослови всех душ, которые слушают это Слово, чтобы все могли бы получить жизнь вечную. 예수님의 이름으로 Молимся 기도드렸습니다. именем Иисуса Христа. 아멘. 예. 이상 마치겠습니다. 조심해서 가시고요. На 내일 этом тоже сегодня закончим. Спасибо всем большое. 내일 꼭 오세요. Завтра обязательно приходите. 예, 예. 감사합니다. 조심해서 가십시오. 다 잡.